Позволь узнать, что ты собиралась делать, когда весь этот провиант закончится? Умнее было Варвару с собой взять. Вместо Никиты. Она бы хоть с голоду не дала тебе умереть. Легче голодная смерть, чем позор. Анна, ты крепостная. И будешь танцевать, как крепостная. В чем же тут позор? Лучше убейте меня. Все равно моя жизнь закончится в тот момент, когда Михаил увидит мой танец. Стыдно так правды бояться. Ты собираешься лгать людям всю жизнь? Чем раньше узнают о твоем происхождении, тем будет лучше. Для всех. И для тебя. Ну, впрочем, ты только о себе и думаешь. Бежать решила. Лишь бы себя спасти. А про Никиту забыла. Что, если я отправлю его на каторжные работы за побег? Никита так же обречен, как и я. Хоть вы и верите в его невиновность, все равно Карл Модестович его сосвету живет. И ты решила, что лучше вечное скитание? Думаешь, я не нашел бы тебя? Даже на краю земли. А вы думаете, что лучше? Бесконечно терпеть ваше унижение? И даже не попытаться сбежать? Ну что ж. Если жизнь в поместье тебе так невыносима, иди. Ради отца, Анна, я оставляю последнее слово за тобой. Решай сама, так ли тебе важна судьба Никиты. Хорошо. Я буду танцевать. Только пообещайте, что освободите Никиту. Слово офицера. Слово дворянина.